Что такое икона и когда она появилась? Когда построили первую деревянную церковь? И за что Владимира прозвали Красным Солнышком? Об этом и не только вы узнаете в программе «Дорога к храму». Заходя в православный храм, первое, с чем сталкивается человек, это наличие большого количества священных изображений – икон. Перед ними зажигают свечи, молятся и даже встают на колени. Иконы, почитаемые в православной церкви, мы обычно их используем во время молитвы. Они у нас стоят дома в красном уголку, мы перед ними молимся, перед едой, перед сном и утром, когда отходим ото сна. Так что же такое икона? Икона в переводе с греческого означает «образ». Образ того, к кому мы обращаемся с молитвой. Иконы, как живописные изображения богов и святых, распространены не во всех религиях, а лишь в православии, католическом христианстве и буддизме. В христианской религии на иконах изображают Иисуса Христа, Богоматерь и святых. Сначала Господь изображался символически в виде рыбы и каких-то знаков. Потом были обнаружены фрески, которые отображали Божию Матерь с воздетыми руками. Этот образ называется аранта, как бы благословляющая, молящаяся на стенках пещер, потому что во время гонений христиане уходили в пещеры и молились там, и совершали литургию именно в пещерах. Впоследствии иконы изображались по технологии, традиционной тому времени, сохранившейся от Древнего Египта на досках, потом клался левказ и использовались минеральные краски, связующей была яичная темпера, и потом покрывалась маслом или олифой. По церковному преданию первой иконой был образ Спасителя – Спас нерукотворный. Еще при жизни Господь сотворил чудо, сделал изображение своего лица, так называемый, в народе называется нерукотворный Спас. Один из князей, царь Авгарь, заболел и, слыша о Спасителе, о его великих чудесах, пожелал иметь его изображение у себя дома, хотя бы изображение. Послал художника. Художник никак не мог изобразить. Тогда Спаситель, как Бог, зная все, взял полотенце, умылся, этим полотенцем отерся, и чудесным образом на этом полотенце изобразился его лик, святой лик. И, помолившись перед тем ликом, царь Авгарь исцелился. Этот образ нерукотворный Спасителя прошел гонения, в том числе иконоборческие. И во время иконоборческих гонений его спрятали. Он висел над воротами города, и нишу, в которой он был помещен, заложили глиной, глиняной доской. И в свое время, через много лет, когда открыли эту нишу, оказалось, что образ отпечатался уже на глине, образ образа. И Спас нерукотворный, тип изображения Спасителя, Спас нерукотворный, одной из самых популярных икон Спасителя, когда полотенчика или какая-то ткань нарисована, и на ней изображен лик Спасителя. Ну, интересно, ученые с нерукотворным образом соотносят Туринскую плащаницу. Начало русской иконописи было положено после крещения Руси. В православии были, конечно, и времена, когда было время гонений на них, когда были такие еретические мысли, что, в общем-то, иконы – это неправильно, от них надо избавляться. Но Седьмой Вселенский собор эту ересь осудил, и, в общем-то, с тех самых пор икона у нас полностью почитаемая, и мы относимся к ней как к святыне. Первоначально древнейшие русские храмы, их росписи и иконы создавались византийскими мастерами. Однако уже в XI веке существовала собственная иконописная школа в Киево-Печорском монастыре, давшая первых известных иконописцев – преподобных Алипия и Григория. Наивысшего расцвета русская иконопись достигает в XIV-XV веках. Выдающимися мастерами этого периода являются Феофан Грек, Андрей Рублев и Дионисий.
В предании сохранена для нас весть о том, что апостол Лука, один из учеников Иисуса Христа, написал первый образ Пресвятой Богородицы. Следующие образы Богородиц, как Смоленская, Казанская, они считаются, подобно этим, они считаются списками той первой иконы, которую написал апостол Лука. В христианской традиции икона является окном в духовный мир. Благоговейное почитание святого образа восходит к личности, изображенной на самой иконе. Вначале изображались евангельские сюжеты жизнеописания Христа. Это было необходимо, потому что многие люди не умели читать, и иконопись – это как бы Евангелие в красках, так иногда говорят. Чтобы полно отразить все значимые моменты в жизни Христа, в определенное время, где-то после VIII века, были канонически установлены сюжеты и способ письма. В иконах, как правило, используется золото, золотые фона используются, так как он символизирует божественный нерукотворный цвет золотой. Пишется издали иконы, пишется на досках, покрывается левкасом, определенным составом, по древним технологиям. И, как правило, до XVI века, до XVIII писались темперными красками. Это обычные минералы, либо глиняные, либо минералы, которые лазуриты, малахиты, камни растирались в порошок, и связующими являлась яичная эмульсия. Эти краски назывались темперы. Темперные краски – это очень древняя технология, берущая начало еще от Древнего Египта. И покрывались, защищались краски обычной олифой, маслом. Впоследствии с изобретением связующего масла появилась масляная живопись, и также иконы писались масляными красками. И после XVIII века они стали более реалистичными, и где-то нашлась золотая середина, когда мы видим не такое символическое изображение, как на темперных иконах более раннего периода, а более портретное, как условно сказать портретные, но тем не менее условные, более аскетично изображаются, но хотя более богато украшено, потому что масло дает немного более широкую возможность писать. Признак святости на иконах отображается нимбом, вот этим свечением золотым вокруг святых. А в данном случае перед нами стоит образ преподобного Сергия Радонежского, окруженного клеймами. Клейма, они отображают каждый период его жизни святого, каждое его значимое событие, начиная от его рождения, рукоположения, встречи, и дальше прослеживается его жизненный путь, как он стал диаконом, его молитвы, его чудеса, которые он притворил при жизни, его деяния, которые творил при жизни. Вот. Описываются его события, как он встретил, допустим, ему явилась Божья Матерь и так далее и тому подобное. Как он, это по житию описывается множество событий, вплоть до его успения. Икона – объект, выражающий художественными средствами богословскую идею. Пишутся иконы в строгом соответствии с определенными правилами, иконописным каноном. Икона отображает мир духовный, мир иной, является как бы окном в иной мир. И поэтому было принято изображать даже перспективу символически, с обратной перспективы, исходящей оттуда и смотрящей на нас. Возникла необходимость описать, не только рассказать о жизнедеятельности Христа, но и изобразительно показать, потому что многие не умели читать, а для них было значимо знать самые важные моменты в жизни Христа, его рождение, допустим, первое Благовещение Пресвятой Богородицы. А здесь у нас отображается архитектура,
А вот этот красный плат символизирует, что действие происходит внутри помещения. Так как в плоском изображении надо было изобразить слишком много, поэтому начали прибегать к символике изображения. Символически изображали архитектуру. Вот. Явление, допустим, Архангел Гавриил, Благовещение Пресвятой Богородицы. Здесь мы видим сходящего Духа Святаго на Пресвятую Богородицу в момент, когда она услышала благую весть, то, что она будет матерью Спасителя нашего Иисуса Христа. Изображение, созданное иконописцем, это еще не святая икона. Для того, чтобы она стала таковой, православный священник должен осветить вновь созданный образ путем чтения особых молитв и окропления святой водой. Раньше практически в каждой православной семье принято было размещать в доме на самом видном месте полочку с иконами или даже целый домашний иконостас. Количество икон и богатство их украшения при этом свидетельствовали об уровне достатка семьи и положении ее главы в обществе. Часто задают вопрос, где нам надо расположить дома иконы. Кто-то старается делать, как и, например, в храме иконостас расположен на восток, да, алтарь всегда у нас на восток располагается. Но, к сожалению, сейчас у нас планировка в домах абсолютно разная, то есть вход с любой стороны может быть, окна может выходить на любую сторону света, поэтому надо придерживаться такого принципа, что святой уголок, где стоят иконы, это должен быть самый чистый, самый красивый угол, и самое главное, там человеку должно быть удобно молиться. То есть не ставить иконы на телевизор, да, потому что, это какая-то уже хула получится. Если, опять-таки, на кухне находится, то, чтобы было удобно встать, перекреститься, помолиться и приступить к трапезе. Это самый главный критерий, чтобы было человеку удобно. Если вдруг люди живут большими семьями и человеку не дают молиться там, где вот икона не стоит, то надо иконы поставить в тот уголок, где он будет чувствовать себя вполне комфортно. Человеческая натура богата на предрассудки и суеверия. Люди обходят стороной черных кошек и боятся встретить человека с пустым ведром. Особенно трепетно люди относятся к запретам на различные виды подарков – ножи, часы, иконы. И если запрет на ножи и часы хоть как-то может уложиться в голове, то почему нельзя дарить иконы, непонятно. Помимо икон, и часто задают вопрос, особенно крестики, да, я не знаю, где люди это читают, но раз такие вопросы задают, значит, в интернетах пишут очень многое, потому что вот что-то из этих вещей дарить ни в коем случае нельзя. Любая святыня, хоть крестик, хоть иконка, это самый лучший подарок, какой только можно придумать. Поэтому ничего же не сумняшися, если охота сделать человеку хороший подарок, икону, конечно же, можно дарить, и по этому поводу не стоит даже переживать. Церковнослужители утверждают, что дарение иконы – великое таинство, ведь она несет в себе частицу духовного и вечного. Поэтому дарить лик святого можно, но только от чистого сердца и лишь православному человеку. Любой подарок должен быть полезен, да? Если человек, мы знаем, что он атеист или воинствующий атеист, да, ему это никак и не надо будет, то к чему тогда такие подарки, да? Если мы знаем, что человек верующий, человек сомневающийся, таких у нас большинство, да, то, конечно же, почему бы нет? Человек верующий будет перед иконой молиться, человек сомневающийся, может быть, еще больше укрепиться в вере. Подобный подарок, преподнесенный от всей души, принесет только счастье и добро получившему его. При этом человек должен понимать, что икона не просто элемент интерьера, она требует соответствующего к себе отношения, почтительного и уважительного. Конечно, дома должны быть иконы, и не маленькие, и не в серванте, и не в пыли, и не в грязи. А то пойдешь домой, картинами все увешано, иконочки ни одной нет. А если есть, то где-нибудь там с рюмками для, значит, водки. Но это непорядок. И другое, люди свидетельствуют, что вот икона, святой угол дома есть, вроде как и лишний раз стыдно поругаться, лишний раз
Потому что напоминает, а Спаситель-то здесь-то. Он-то все видит, все слышит. Такое напоминание, дидактическое такое, учительное, воспитательное значение святых икон. Приходя в храм, верующие христиане обращают свою молитву к Иисусу Христу, Богоматери или к тому святому, образ которого запечатлен на иконе. Иногда люди заходят в храм и задают такой вопрос: куда поставить свечку вот в такой проблеме, куда поставить такой проблеме, перед какой иконой помолиться, и даже задают вопросы, какому Богу поставить свечку, да, какой Божьей Матери помолиться. Но это в корне неправильное понимание, да, то есть тут какое-то уже идет язычество. Молимся мы Господу, мы Божьей Матери молимся, у нас нету икон Божьих матерей, у нас есть иконы Божьей Матери. Божья Матери, она одна. И святые, они, конечно же, первые ходатаи перед Господом. И есть такой момент, что человек в житии, когда мы читаем про святого, он прославился какими-то делами. Да? И вот есть такая традиция, люди именно с этим просьбами к нему и приходят. Но надо понимать, что уж точно к Божьей Матери мы можем подходить с любыми просьбами, нам ничего это разделять не надо. И к святым тоже, в общем-то, можем также и относиться одинаково равны, потому что все они близки к Господу, а Господь у нас один. То есть адресат, кому молитву мы с вами посылаем, он у нас один. И все эти разделения, они, конечно же, излишни. Часто люди молятся перед иконой того святого, чье имя они носят. Если в храме нет образа этого святого, можно поставить свечу и помолиться перед иконой всех святых. Икона, она нас побуждает к молитве, чтобы мы общались и с Божьей Матерью, со святыми, с Господом нашим. Она вызывает определенный настрой, настраивает нашу душу на созерцание и на общение со святыми, с Богом, и настраивает нас на восприятие духовного мира. И она действительно в этом смысле является окном в мир духовный, в мир корней. И через посредством созерцания и молитвы мы общаемся. Икона – это своеобразное окно в духовный мир. Обращаясь с помощью иконы к образу своего святого покровителя, человек возносит молитву, отрешаясь от суетных материальных мыслей и совершая важную работу по становлению собственной веры. В православном церковном календаре 28 июля является днем памяти святого равноапостольного князя Владимира, крестителя Руси. Киевский князь Владимир Святославич принял крещение в 988 году. Согласно древнейшей русской летописи «Повести временных лет», обряд состоялся в византийском поселении в Крыму – Корсуне, греческое название Херсон. После принятия христианства Владимир приказал уничтожить в русских городах языческие капища, организовал крещение киевлян, а позднее и остальных жителей древнерусского государства. В 996 году в Киеве была учреждена русская митрополия, подчиненная Константинопольскому патриархату, а в других центрах Руси, в частности в Новгороде, установлены епископские кафедры. В 990-е годы началось строительство первых каменных и деревянных церквей. Став христианином, святой князь Владимир остался в народной памяти Владимиром Красносолнышко, лучшим правителем Руси. Своим примером он показал народу, как нужно жить. Милосердие к подданным, постоянные милостыни нищим, богатые вклады в благосостояние Святой Церкви, строительство храмов, надежная защита государства, расширение его границ – все это привлекало к нему народ. Князь стал настолько милостивым, что наложил запрет на смертную казнь преступников. Он заключил мир практически со всеми соседями. Военные конфликты продолжались только с кочевыми племенами, которые регулярно совершали набеги на Русь. Были распущены все жены и наложницы.
этот праздник очень замечательный. И, конечно же, как бы мы сегодня не относились к религии, какой бы религии мы ни были привержены, сам исторический факт принятия православия Руси в то время, конечно же, сделал большой рывок в нашей истории. Прежде всего, это все-таки остается фактом, что письменность пришла на Русь вместе с православием. То есть это был церковно-славянский язык, и грамотность, знания, они были именно хранились в монастырях. Другой момент – дипломатические отношения с другими странами. С кем контактировали? Прежде всего, близкие и очень влиятельные соседи – это Византия, которая в тому время была православие. Православие от них-то, в общем-то, и приняли. Ну и весь оставшийся Запад, хоть они и латиняне, для них все-таки слово «христианин» намного ближе, чем какой-то далекий восточный язычник. Да? До тех времен, в общем-то, на картах Европы вся наша территория, где мы с вами живем, она была закрашена белой краской. Да? Это были большие белые пятна. Думали, здесь вообще никого нет, здесь никто не живет. Но именно начиная от того самого события, от крещения, в общем-то, и начались международные связи, и международная торговля, и образование, и знания. Все именно началось с того самого. Крещение способствовало расцвету культуры, распространению грамотности и книжности, развитию зодчества и других форм искусства. Еще один момент немаловажный. Было очень много и есть, в общем-то, да, в христианстве подвижников. И вместе с православием пришел такой вид подвижничества, как монашество. А монашество предполагает еще такой вид, как и отшельничество. То есть люди уходили в пустыню. Ну, надо понимать, в пустыне не как в Африке, да, где у нас белые пески, а в пустыне имеется в виду в то место, где пусто, где нету людей. То есть уходили в далекие леса, организовывали там монастыри, и вокруг них тоже, в общем-то, начиналась жизнь. Да? Ну, вот, например, знаменитая наша Троицкая Сергиева Лавра. Да? Сейчас это Подмосковье, а в то время, конечно же, это были далекие-далекие леса, куда уходил преподобный Сергий подальше от людей, и люди его находили очень редко. Но через какое-то время, в общем-то, там образовалось очень большое, крупное поселение. И таких поселений было большое множество. То есть они еще и осваивали новые территории. Не нами любимый Ермак, да, основывал Сибирь, да, он был абсолютно не первый, а первые были именно монахи-подвижники, которые уходили дальше от людей и тем самым обосновывали всю нашу большую бескрайную территорию нашей Родины. Принятие христианства позволяло ввести Русь в число ведущих европейских держав своего времени и значительно повысить ее международный статус. 28 июля в церквях совершаются торжественные богослужения, проходят крестные ходы, проводятся праздничные концерты и выставки, посвященные событиям церковной истории.